Вот импа. Подержите так. Снимайте косу. Ходили, снимали же вы? На, отклонись. Что делать, импа? А? Рот открыть бежите. А то не откроется. Уши закроется. О, полетели. Резко пошел вверх, да? Вы видели, да? Вот эта скорость, да? Смотрите. Когда уже прямо станет, уже можно закрывать рот. Переглотай, как будто слюни глотаешь. Видел? Опять хочешь ты? Дороги, да. Не укачивай. Папа, не укачивай. Когда укачивать надо, петь песен надо. Эх, ладно. Все, включай. А нет, все, можно. Даяна, скажи привет. Привет. А где ты рот открыла? Ха-ха-ха. Папа, на ужин закрыто. А, да, держи так.